чего должна достичь банда в Украине, выйти на какой уровень, чтобы задуматься о туре в Европу? В принципе, можно ничего не достигать, сразу ориентироваться на европейский рынок, ехать сюда играть, завоевывать там популярность. Но нужно понимать, что уровень групп выше, уровень сцены выше. И если ты просто зеленый, 16-летний музыкант, не обкатанный, то тебе так делать нечего. Если группа собралась из опытных музыкантов и не знают, что делать, как делать, тогда почему бы нет? Я понял. Язык это помеха, если он не английский для тура Да. по Европе? Да, Насколько нужно лучше играть, чтобы компенсировать это? И возможно ли это вообще? невозможно. Невозможно. Насколько я вижу, насколько я понимаю, это просто невозможно. Если ты поешь не на английском, то дальше Львова и 70 километров, там, право-русское тебе делать нечего. Все, что ты можешь... Твоя территория, там, бывший Советский Союз, Белоруссия, Украина, Россия, там, в перспективе какой-нибудь Казахстан, потому что тоже есть играют. Но, вот так. Без шансов, да? Хоть кем ты будешь. Просто мода на матрешки давно прошла. Если это были 90-е годы, тогда да. Действительно, там они периодически вытягивали группы, например, в Польшу, которые там пели на украинском или на русском, потому что это было экзотика. Сейчас это никому не надо. Если мы сталкиваемся, я на своем примере с Джинджи сталкиваемся с ситуацией, что мы поем на английском, и то нам тяжело доносить до слушателя, например, в той же Италии. Есть страны, где не говорят. И уже тяжело. А когда это русский или украинский, менее распространенный язык. Окей, смотри. Продвижение группы в социальных сетях, в других медиа. Какой должен быть сделан задел уже? Кто-то вот начинать двигаться. Нужен Facebook, Нужен Facebook. YouTube. Насколько хороший и Смотри, во-первых, он хотя бы должен быть. И если ты ставишь перед собой определенные цели, ты должен понимать, что все требует определенных инвестиций. Если у тебя абсолютно голый Facebook и там ноль, то никто не мешает тебе вложить деньги, сделать таргетированную рекламу по регионам, куда ты собираешься ехать, и собрать аудиторию. Это возможно. Кроме Фейсбука есть Reverb Nation, который работает точно так же за определенные деньги, тебя будут раскручивать твои концерты на определенной территории. То есть вы использовали в своей практике платные способы? Мы не использовали, потому что ситуация была немножко другая, нас изначально позвали. Мы не задумывались ехать никуда, пока нас сзади не позвали. Мы поехали, отыграли, а поняли, что это работает. А что это было? Это был фестиваль какой-то или что? Нет, связалась букинг-контора из Румынии, сказала, приезжайте, мы вам сделаем тур. Там на минимальных условиях они нам оплачивали дорогу, кормили, селили, но ничего не зарабатывали. Хорошо, как они вас заметили? YouTube? YouTube? Да. А по какой работе? Или неизвестно? Пост называем. Ага. Собственно, первый клип. То есть, я так понимаю, что видео для организаторов это, в принципе, один из ключевых параметров, да? Да. Но нужно понимать, что одних клипов мало. Я точно знаю, что на тот момент, когда нас приглашали, люди смотрели, они нас увидели по официальному клипу, а потом мы начали просто классить живые выступления. Видели, чтобы оценить качество реально. Это действительно нужно, потому что, век цифровых технологий, можно записать все что угодно, а играть это не нужно. Они смотрят на живые исполнения, и причем очень-очень имитируют вот эти вот бутлеговые записи с телефона, там, какого-то концерта, где более-менее адекватно слышно, что происходит, и видно, что там. Никто не мешает тебе сесть за компьютер, провести пару бессонных ночей, найти контакты клубов. Если ты вобьешь на самом деле в поиске того же Фейсбука, Hungarian Booking там, и все остальное, или в Гугле, тебе выбьет результат. Можно найти ребят, которые организовывают концерты запросто. Окей. А вот в плане, допустим, концерт организован, а в плане рекламы и продвижения, это все в социальных сетях, получается, делается отсюда, да? То есть вам никто не помогает со стороны клубов? В нашем случае
промоушен концертов исходит от организаторов. Мгм. Потому что, ну, нужно быть на определенном уровне, когда ты едешь на концерт за гонорар. И организатор понимает, что если он не приведет людей, то он потеряет деньги. Мгм. И сразу нужно понимать, что работа с европейскими организаторами, промоутерами, она достаточно официальный характер все-таки. Это переписка. Ну, если ты переписываешься на Фейсбуке, то, пожалуйста, подтверждай все свои решения, там, договоренности на e-mail, Мгм. в письме, то есть, где указано такой-то гонорар, там, кейтеринг, поселение и все остальное. Да. А еще лучше составляй контракт. Некоторые организаторы сами просят, давайте, ребята, подпишем контракт, где все указано. Когда мы играем, как мы играем, сколько мы играем и сколько мы получаем. Мгм. Вот как бы, имея такую бумагу, он понимает, что ему отступать некуда, что он должен деньги группе, поэтому он приведет людей. Мгм. Если ты до этого тура не вышел, то все работает иначе. Ты играешь, например, за Door Steel на процент. Ну, от входа. И нужно понимать, что ну, как бы, можно ничего и не заработать. И тогда, опять-таки, таргетированная реклама, пожалуйста, приглашай людей, вплоть до того, что как бы, ищи, добавляй себе в друзья как бы, народ из этого города, рассказывают, что вот мы там такая группа, и так тоже делали. Как бы. Пожалуйста. Все зависит от усердия, старания и желания. А вот мне интересно, вы много путешествуете, и на вас в то же время много где, много кто приходит. И мне интересно, эти люди, они приходят конкретно на группу Ginger, или они знают, что они приходят в хороший клуб, и им обеспечат там хороший концерт? Вне зависимости 50 от на 50. 50 на 50. Есть концерты, где я могу точно сказать, что народ пришел на джинджер. Мгм. Вот. Потому что они приходят, зная наши тексты, приходят иногда уже в купленном мерче в интернете, как бы они подходят до концерта с какими-то там флайерами, распишитесь, пожалуйста, можно сделать фотографии. То есть там люди пришли на нас. Кроме того, достаточно большое количество людей действительно ходит в Европе, это практика. Они знают, что есть in-go place, место, где они приходят и проводят время хорошо. Поэтому они беспроигрышный вариант. Они знают, что будет концерт, они придут, проведут хорошо время. Почему бы и нет? И такое тоже есть. Ну, это заслуга организаторов или просто немножко другая культура хождения на концерты? Абсолютно другая культура хождения на концерт. Мгм. То есть организатор просто хочет сделать хороший вечер, он приводит хорошую группу в клуб, в который так ходят люди. И это работает. Ну, и, собственно, другие ситуации, когда привозят группу, на которую уже А вот почему у нас этого нет? Потому что мы беднее, и мы просто привыкли получать музыку бесплатно. совокупность факторов, и музыка бесплатная, и мы беднее, и, собственно, у нас нет клубов. У нас вот эта клубная культура, она не развита, у нас нет мест. То есть у нас Куда есть концертные площадки, да, которые нас есть там концертные снимаются, да, площадки, но да. нету. Я понял. Ну, назови мне, пожалуйста, клуб в Киеве, где действительно там приезжают метальные банды каждую неделю, там 4 раза в неделю ты можешь прийти, и ты даже можешь не знать, какая банда, но ты придешь и будешь знать, что там металл. Но последнее время Метрополь пытается Последнее занять эту нишу. До этого такого, в принципе, не было. А в Европе вот и отличный пример. Слева или справа? Прости. Справа. Говори справа, я ошибешься. Справа. Все. Отличный пример. Мы играли в Бергамо, в Италии, и там клуб называется Life King. Это здоровенная домина в 3 этажах, где на первом в 3 уровнях. На первом этаже, на втором этаже бары, где крутят постоянно тяжелую музыку. Сидят куча итальянцев, сливают пиво, хавают пиццу, слушают металл. А на нулевом уровне концертная площадка. И они просто приходят в это место. Мы играем, вот это вот тот случай, когда действительно мы приехали в клуб, в который и так ходят люди. Они, там тьма тьмущая, там порядка 400 человек. Они заливают, слышат, что что-то играют внизу, они спускаются и слушают. Им нравится, они поднимают, не нравится, они остаются, не нравится, они поднимаются.
Я понял. Хорошо. Допустим, принято решение ехать в тур. Как оценить стоимость тура? Сколько нужно собрать денег под этот тур? От чего вы отталкиваетесь в своей практике? Чтобы не нужно потом было звонить кому-то и пытаться работать. Очень интересный вопрос. Я ни разу не составлял смету тура, но все наши туры прибыльные всегда возвращаемся. Но это наша работа, мы едем зарабатывать. Я на глаз просто прикидываю, что вот мы получаем какие-то такие-то суммы, я считаю расстояние, высчитываю примерно стоимость, как бы, сколько уйдет на дизель, на минимально кушать. Знаю, что нас селят в каждом из городов. Естественно, есть day-off, без них никуда. Я там, принимаю решение насчет day-off, то ли снимаю какой-то хостел, то ли я договариваюсь с организатором, я, может быть, там немножко поступлюсь ценой, но они дадут еще один день проживания, как всегда. И кормят нас. Теперь всегда, когда мы ездили первый раз в тур, большой европейский, не вот румынский, там, Болгария, вот это все, а вот большой европейский тур год назад. Тогда, конечно, был другой уровень, и кормили нас не везде, скажем так. Мы селили везде. Это обязательно. Это главное, это нужно понимать, что жилье в Европе очень дорогое, хостелы очень дорогие, относительно того, что ты зарабатываешь. И поэтому первое, что нужно просить организатора. Можно соглашаться на дорс-дил, но тебя должны косить. И когда ты начинающая группа, пофиг где тебя косить. Бери спальные мешки, главное, едь не зимой, пускай тебя селят в какой-то, я не знаю, там, пустой квартире организатора, я не знаю, там, расселяют по друзьям, по барабану, и ты не платишь деньги за хостел или за отель, что еще дороже. Хорошо. Первый тур, он прибыльный или он убыточный? Сложно сказать. В нашем случае не было убыточных туров. Повезло. Опять-таки, если ты ставишь перед собой цели, там, собирать аудиторию и становиться знаменитым, то нужно понимать, что да, нужно жертвовать, нужно вкладывать деньги, пожалуйста. То есть первый тур может быть, в общем-то, убыточным. Да, в этом не зазор. Вот если ты уже едешь второй раз по тем же самым городам, ты теряешь. Тогда нужно заниматься, что ты делаешь не так. Подводные камни в туре. Какие вещи, о которых вы не думали здесь, и которые возникли там, вы думали, черт, как такое может быть? Было такое что-нибудь? Какие-то неприятные неожиданности? Да, конечно. Во-первых, что может произойти? Что плохого может произойти? Если что-то может произойти плохое, то оно обязательно произойдет. Закон Мёрфи, да. Нужно с собой брать медикаменты, антибиотики и противовирусы. Потому что заболеть тоже можно запросто. Нужно следить, чтобы тебя попросту не наебали. Такое тоже происходит, и даже в Европе. То есть нужно понимать, что... Кто? Организатор. Организатор. Да, то есть почему я говорил о том, что, пожалуйста, подкрепляйте все свои договоренности имейлом, а лучше как мини-контракт. Хотя бы просто подписанным и сфоткан. Потом, если у тебя возникнут проблемы, ты эту бумажку отсканированную выложишь в Facebook и скажешь, что, пожалуйста, не связывайтесь с этим организатором, он риск. Это на горьком опыте или это заранее было продумано решение? Я как-то на интуитивном уровне пару раз просто это у меня уже было, а я сталкивался с ситуацией. Ну, мне явно никто не говорил, что мне не заплатят. Но я чувствовал, что что-то не так, и я уже оперировал. Ну, ребята, у нас же договоренности, вот же мы договаривались, посмотрите, пожалуйста. И все. Влияет ли как-то менталитет организаторов наших европейских, и помимо этого влияет ли языковой барьер, чтобы не было разночтений в договоренности? Хорошо. Чтобы все понимают. Вот смотрите, у нас была ситуация, я не буду говорить, кто это был, но это было в Украине, и была очень, очень конфликтная ситуация с организатором. Не я занимаюсь концертами по Украине, там делает другой человек у нас в нашей команде. И просто не было контракта, не было четких прописанных договоренностей, была просто переписка ВКонтакте, которую обе стороны поняли по-разному. Вот это
пример нашего менталитета, когда, ну, кстати, это сплошь рядом происходит, наши организаторы хотят выдаить из тебя всех. Там все лучше. К тебе относятся с большим уважением, но нужно понимать, что люди бывают разные. Так или иначе. Понятно, что не конечно. Но в целом там намного лучше. А по поводу английского, мне повезло, я говорю на английском примерно как на украинском. Мгм. Поэтому и зачастую организаторы говорят на английском хорошо. Но не всегда. Вот. И в принципе, да, бывали случаи, когда понять друг друга было тяжело, но как-то все срасталось. В общем, как бы знать английский надо. Не помешает. Да? Не помешает жизни. Хорошо. Что очень желательно взять с собой в тур? Помимо Помимо, музыкальных помимо инструментов, инструментов и одежды. если ты едешь в Европу, ты должен ехать с полным бэклайном. Расшифруй, Слав. Да, что? Барабаны, кабинеты, усилители, провода, подзвучка на барабаны, свой микрофон лучше 2, иногда пульт. Удивительно. И Потому у Ginger это все есть? Потому что ты приезжаешь в пустой зал. Это всегда или может быть? Это 95% случаев, в котором стоят порталы, стоят усилители. Зачастую, конечно, стоит пульт, но не всегда. Бывает, мы приезжали в клубы, где стояли порталы, стояли усилители, пульта не было. Вот. Бэклайна, ну да, 95% случаев нет. Нет ничего. И все, даже самые говёные европейские группы, самые начинающие, которые не умеют играть, ездят со своим аппаратом. Причем иногда с таким, от которого просто, ну, ты в шоке. То есть приезжает группа, толком не умеющие играть, но они играют на фракталах, на сфиксах, на дорогущих гитарах, на очень дорогих барабанах. Вот, как бы, так. У тебя есть какие-то секреты или твоя какая-нибудь система или техника, как оставаться в туре в тонусе? Ну, имеется в виду в психическом и физическом. Не пить Вот. много и Не- больше спать. Не пить много в том плане, что пить все равно придется. Ну, или Стратеж не проходит, да? ну, я себе не могу представить, как можно провести месяц в туре, когда ты играешь 5 концертов в неделю минимум. Как ты можешь провести месяц в таком туре без минимального допинга, без того, чтобы там как-то отвлечься, расслабиться, без помощи препаратов, да, то есть алкоголя, например. Или кто-то там курит травку, пожалуйста. Почему бы нет? То есть, ну, немного, но и немало должно быть, да? Должно быть в Немного меру однозначно, как раз. потому что, ну, я играю в группе, где в каком-то этапе были пьющие люди, очень пьющие. И как бы, были примеры, когда ребята просто загоняли себя в состояние, когда не стоять там. Могли, как бы, они лежали перед концертом, отписали, выходили на сцену, играли, опять падали. И поскольку ты в системе, да, ты пухаешь, так не пойдет. Ну, Нельзя много пить однозначно. наверное, да, 3-месячный тур так не выдержать. Да и месячный не выдержит. Месячный не выдержит, это однозначно. Спать при любой возможности, собственно. И хорошо кушать. Если у тебя есть выбор между супом и бургером, поешь суп. Здоровое питание тоже. Не Да до только ты последнего. загнешься от сухомяса. Просто умрешь. Я понял, хорошо. Что для тебя самое сложное в туре? Самое сложное в туре. Да и я фиг его не знаю. То есть нет такого, что тур это идеально, но вот эта штука... Чё? Тур это тяжело в целом. Мгм. Это не идеально. Это работа, которую нужно воспринимать. Это работа, нужно воспринимать как То есть выступление на концерте не компенсирует как бы тяга тура? компенсирует. Компенсирует. Мне нравится выступать, мне нравится играть. Мгм. Да, это компенсирует, но тяжело в целом. И, ну, нельзя выделить что-то вот конкретное, что там, если бы этого не было, было бы просто радость. Мгм, Да? мгм. Нет, оно как-то все в совокупности наслаивается. Дорога тяжелая, но нужно
выносить оттуда свои радости, потому что куча красот вокруг. Ты проезжаешь очень красивые места, ты можешь остановиться, фоткаться, посмотреть банально на это. Везде есть плюс и минус. В целом, конечно, в совокупности это очень тяжело. Ты работаешь музыкантом, водителем, грузчиком, переводчиком, там, не знаю, промоутером, менеджером. Это не так нравится. Как правильно подавать себя в общении с организатором, если ты, скажем, молодая банда и не очень еще много достигшая? Какая-то, может, линия поведения, Скромность украшает. скромность. Нужно понимать, где ты находишься и что ты из себя представляешь. Не ломить цену. Нужно понимать, что когда ты начинающая группа, это клуб тебе делает предложение, что берет, а не ты делаешь предложение клубу. Ты едешь не зарабатывать деньги, а зарабатывать популярность и аудиторию. И поэтому просить надо минимум. Минимум. Как я уже говорил, начинать с проживания, Мгм. потом говорить о проценте со входа. По нарастающей это Да, по нарастающей. И, ну, опять-таки, английский язык, подтяните его, пожалуйста, потому что чтобы не было там, Не было смешно. не было смешно и не было ситуации, когда просто не могут понять, что ты хочешь. Чего ты просишь. Там, и всё остальное. Ну, такое бывает. Мне пишут некоторые люди из Европы, если встречаются там, с помощью людей транслейта, когда я не могу разобрать, что это. Мгм. И, наверное, еще один такой хороший совет можно дать. Смотри, кому пишешь. Если ты начинающая группа, то не надо писать в большой клуб в субботу. Посмотри маленький паб, где ну просто нужно там фончик создать, да. Если ты хочешь выступить на большой сцене, то смотри если работает, смотри на дни, будни, где они однозначно свободны, и просто нечего туда поставить. Среда, четверг. Кстати, многие клубы в Европе действительно имеют вот такую стратегию. Они работают в пятницу, субботу, воскресенье за выкуп сцены порядка 300-400 евро. Мгм. И ты должен заплатить. А вторник, среда, четверг задор сделал. Ты просто приезжаешь и берешь деньги со входа. Мгм. И это достаточно крупный. Вот, собственно, в Братиславе есть. И там играли. Мгм. И там играли звезды, типа Machine Head. Вот такой клуб. Не просись на выходные, а просись вторник, среда, четверг. А выходные, учитывая свой статус, пускай это будет маленький паб, у тебя будет концерт. Это все. Так. Спасибо, мужик.